Через губу, как это Зеленский хамит Венгрия, считаю, что это нормально. И ясно, почему он это делает, потому что этому позволяет делать европейцы. Если говорить серьезно, то шансы Украины вступить в Евросоюз на самом деле сравнимы с шансами Венгрии из Евросоюза выйти. Поэтому, если посмотреть на географию, то сейчас вполне возможно начало нового этапа большой геополитической. Катавасии, которая может закончиться и войной, когда мы видим, как довольно близки по интересам Венгрия, Сербия и Австрия, и там будет всплывать такой, знаете, остов Австро-Венгерской империи, но они настолько скованы окружающими странами, что им невозможно наладить собственный прямой путь поставки к ним углеводородов и всего прочего. Поэтому пробить Украину для того, чтобы выйти на границу с Венгрией, было бы геополитически настолько интересно, настолько остроумно. Для цели не обязательно эту часть Украины а, там, возвращать к родным берегам, в Единую империю, достаточно, если это там будет а, про украинский настроенный, а значит нейтральный. Проукраинский, я объясню, какую Украину я имею в виду. Ну, скажем так, про малороссийский, на это наверное точнее будет настроенная власть, знающие, что они должны любить Россию, слышится вот слушаться каждое слово и понимать, что любое неправильное проявление по отношению к России и к русским приведет к однозначным последствиям потери даже того, что будет казаться их независимостью. Ну, ну Хайсоловьев спробует пробить Украину и выйти на границу с Венгрией. Знаете, чему он взагалі такой тревожный? Бо розуміє, що зсу в цих атаках не зупинити, і якщо Угорщина ще може врятуватися, зробивши правильні дії і не блокувати наш вступ до ЄС, то для Росії це тільки початок.